Всем добрый день! Я решил снять серию видео по поводу установки сигнализации Pandora DX42 на мотоцикл Yamaha XT660X 2004 года выпуска. В первом видео я уделил комплектации сигнализации. Итак, что мне понравилось? Мне понравилось реле. Она имеет вот такой вот размер. Маленький. Совсем миниатюрный. Вот. Понравилась сирена, которая в комплекте идет. Такая вот. Ну, примерно по размерам, как пачка сигарет. Теперь понравился сам блок сигнализации. Вот он такого размера, примерно как пластиковая карта. Так, для сравнения. Вот здесь одна. Вот, грубо говоря, пластиковая карта, да, полностью закрывает этот блок. Ну, единственное, что он, конечно, толстый. Вот. Что не понравилось, это брелочек. Ну, откровенно говоря, он какой-то больно уж китайский. У меня был брелок от Starline, от Sharhana, ну и от других сигнализаций. Там как-то брелки, скажем так, когда в руке удержишь, он более солидный, что ли. Вот. Также в комплекте идет зерконовый датчик, сервисная кнопка такого плана и датчик температуры двигателя. Единственное, что мне не понравилось, это вот ухо вот этого крепления. Здесь где-то 8,5 диаметр отверстия, но оно, скажем так, здоровое, да. Я еще не придумал, куда я его буду крепить и буду ли его вообще крепить. Так, двигаемся потихонечку дальше. Рассмотрим блок сигнализации более подробно. Здесь есть проушина для хомутов и крепления. Сам корпус сделан из двух половинок. Эти половинки, между этими половинками есть резиновый уплотнитель. С этой стороны у меня есть в блоке сигнализации есть отверстие под сим-карту, но самого разъема там нет. Значит, здесь что интересного? Здесь стоит аккумулятор. Он нужен для того, чтобы, если сигнализация отключит от основного аккумулятора, он будет ее питать некоторое время. Соответственно, подавать сигнал на ваш брелок. Этот разъем для температуры, этот разъем для сервисной кнопки, этот разъем для программирования блока, либо его настройки. Это обычный микро USB. Провод микро USB в комплект не входит. Я использовал телефонный провод, который шел в комплекте с телефоном. Обусловлено это тем, что у меня есть провод для зарядки фонарика аккумуляторного. Я пробовал подсоединять через него, но компьютер не видит эту сигнализацию. Соответственно, возможно, там он по-другому как-то распаян. Еще небольшое отступление сделаю по поводу брелка. Может быть случится так, что сигнализация не увидит при первом включении вашего брелка. Нужно зажать вот эту крайнюю кнопку F, так называемую, и подержать ее несколько секунд. После этого сигнализация увидит брелок, сигнализация и брелок между собой соединятся. Теперь уделю подключение сигнализации. Я пока не все подключил, но по мере подключения буду снимать видео. Под баком с левой стороны нужно найти вот такой вот разъем. Вот, все видите, он 10-пиновый, но по факту там только 9.
Значит, два оранжевых провода, это указатель поворота, я подсоединил к зеленому и к шоколадному проводу. Почему шоколадный? Потому что в мануале к схеме электропроводки цвет этот шоколадный звучит. Так, значит, контроль зажигания. Это у нас желтый провод. Я его подсоединил к красному-синему. То есть он вот здесь вот как бы внизу идет. Вот здесь. Теперь контроль тормоза. Это белый-синий провод. Я подключил вот к такому вот разъему. Черненький. С одной стороны там идет желто-коричневый провод, а с другой стороны два черных. Значит, синий-белый провод я подсоединил к желтому проводу. Вот. Пока это все. В данном видео мы рассмотрим подсоединение рычага сцепления. Я сначала сделал все на скрутках, так скажем, чтобы убедиться, что система работает, а потом буду основательно уже монтировать саму систему. Значит, нам понадобится серый провод от блока сигнализации, понадобится диод. Маркировку диода я фотографию, картинку сделаю и прикреплю к видео. Также необходимо будет найти белый разъем. На одном конце этого разъема будет голубой провод и черно-желтый. Теперь что нам нужно сделать? Мы подсоединяем диод, вытаскиваем разъем из колодки, подсоединяем туда диод. Причем катодом он должен быть подсоединен к серому проводу. И потом от этого катода и серого провода мы кидаем еще один провод уже на тот пин, где не хватает, куда должен был подсоединяться вот этот черно-желтый пин. Вот. После этого рычаг сцепления будет нормально функционировать. Рассмотрим подсоединение провода к датчику нейтрали. Для этого нужно найти одинарную колодку с голубым и синим проводом. От блока сигнализации туда подсоединить коричневый. Теперь нужно найти белый провод от блока сигнализации. Это провод, снимающий показания с тахометра. То есть он говорит сигнализации, что двигатель запущен и работает. Здесь есть некоторые особенности. Первое. На данном мотоцикле нет отдельно стоящего тахометра. Он включается в сервисном режиме. Я пытался найти провод, который давал бы импульсы в одну из этих колодок. Но с помощью мультиметра, у которого есть функция измерения частоты, у меня это не совсем получилось сделать. Провода там есть с импульсами, но блок сигнализации почему-то их отказывается принимать. Вот, здесь можно было пойти несколькими путями. Первый путь – это снять показания с датчика распредвала, но на данном мотоцикле датчика этого нет. Второй путь – это снять показания с форсунки. Но у меня стоит пара команды, и не хотелось еще раз вмешиваться. И третий вариант, который я выбрал, это подсоединить этот провод к любому из проводов, идущего от генератора. В данном случае эти провода, которые три белых провода, они идут дальше на реле регулятор. По факту нам нужно, чтобы возник импульс с определенной частотой, и блок сигнализации определил, что двигатель запущен. Единственное, что нужно выполнить два условия. Первый – это частота не должна быть больше 8 Гц, и второе – напряжение не должно быть больше 100 вольт на проводе. Поэтому перед тем, как вы будете монтировать данный провод, обратитесь к мануалу и посмотрите, какие характеристики там у генератора. Ну, если вы будете именно к проводу генератора его подсоединять. Вот.
Монтаж сигнализации я практически закончил. Осталось подключить гиркон на сиденье и закрепить блок сигнализации с сиреной. Вот. Как подключать реле, я рассказывать не буду, потому что есть информация в интернете. Там уже много всяких разных вариантов, как это сделать. Вот. Так вроде как подключать провода я рассказал и объяснил. Значит, вот такой вот брелочек у нас. Жмем сирену. Мотоцикл заблокировался. Температура двигателя он показывает 0, потому что я датчик не буду подключать. Теперь жмем. Он разблокировался. Ну и сейчас запущу двигатель и посмотрим, как все это будет выглядеть. Для начала покажу, как сигнализация будет работать с запущенным двигателем. Жмем две крайние кнопки. Все, мотоцикл встал на охрану, двигатель при этом работает. Сейчас я попробую выжать сцепление. Сигнализация заработала. Брелок. И мотоцикл начинает глохнуть. Все, он заглох. И сигнализация показывает, что двигатель остановился. Так. Теперь покажу, как это будет работать с тормозом. Мы опять блокируем. Он встал. Я выжимаю тормоз. Сирена заработала. Мотоцикл начинает глохнуть. Я снимаю сигнализацию, и мотоцикл дальше начинает работать. Оп, это сработал датчик наклона. Опять снимаем. Сейчас я его сниму. Все, мотоцикл снять с экрана. Надо будет немножко откалибровать датчики наклона и движения, чтобы они не срабатывали, когда двигатель работает. Вот. То есть сразу блок не стоит крепить или куда-то прятать. Грубо говоря, чтобы с помощью USB можно было подключить его к компьютеру, ноутбуку и потом настроить чувствительность, скажем так. Ну а теперь протестирую, как он просто в режиме охраны срабатывает на всевозможные воздействия. Ставим на охрану. Зажигание выключено. Жмем, допустим, на сцепление. Оп, сработал. На брелке сцепление. Отключаем. Теперь попробуем с тормозом. Видите, тормоз в данном случае не работает. Вот. Ну, датчики наклона и движения тоже будут работать. Я думаю, смысла показывать их нету, потому что тут ничего необычного нет.